Тема «Франкфуртский мирный договор» 1871 года. Франкфуртский мирный договор – это мирный договор, заключенный между Францией и Германией 10 мая 1871 года во Франкфурте на Майне, который завершил франко-прусскую войну. Как известно, франко-прусская война – это война, которая была начата императором Франции Второй империи Наполеоном III. Для того, чтобы Франция занимала доминирующее положение в Европе, закончилась поражением и крахом Франции, в результате чего Пруссия сумела преобразовать Северогерманский союз в единое германское государство под своим контролем, получить Эльзас-Лотарингию, а также контрибуцию от Франции. По мнению некоторых историков, прусский канцлер Отто фон Бисмарк намеренно спровоцировал французов на объявление войны Пруссии. Война оказала длительное влияние на Европу, ускорила объединение Германии, война значительно изменила баланс сил на континенте. Новое немецкое национальное государство вытеснило Францию в качестве доминирующей европейской державы. Бисмарк сохранял большой авторитет в международных делах в течение 2 десятилетий, развивая репутацию сторонника реальной политики, что повысило глобальный статус и влияние Германии. Во Франции это положило окончательный конец имперскому правлению и положило начало республиканскому правительству. Установление границы между Францией и Германией, что повлекло за собой передачу Германии французских деревень и городов в Эльзасе, за исключением города Бельфор и его территории, и Лотарингии. Предоставление жителям региона Эльзас-Лотарингия до 1 октября 1872 года права выбора между тем, чтобы сохранить французское гражданство и эмигрировать, или получить гражданство Германии, чтобы оставаться в регионе. Установление рамок для вывода немецких войск из определенных районов. Урегулирование выплаты Франции военной контрибуции в размере 5 миллиардов франков в течение 5 лет. Признание Вильгельма I императором Германии. Требование военной оккупации в некоторых частях Франции до тех пор, пока не будет выплачено возмещение. Франция выплатила возмещение быстро, раньше положенного срока. Торговли между двумя странами и возвращение военнопленных. Эльзас-Лотарингия была возвращена Франции по Версальскому мирному договору в 1919 году. Немецкие военные рассматривали контроль над регионом Эльзас в качестве требования защиты Германии. Самое главное, что немецкие военные рассматривали контроль над территорией с той позиции, что если когда-либо произойдет будущая война с Францией. Многие боялись появления мстительной Франции на пороге, поэтому сдвиг границы на запад смягчил многие вопросы. Новая политическая граница в значительной степени, хотя и не полностью, следовала лингвистической границе. Тот факт, что большинство населения говорило на германских диалектах и ранее было частью ориентированной на Германию, позволило Берлину оправдать аннексию на националистических основаниях. Однако завоевание франкоязычных территорий, например, сюда относится город Мец, вызвало возмущение во Франции и было использовано в качестве одного из главных аргументов в пользу французского реваншизма.
Природные ресурсы Эльзас-Лотарингии, железная руда и уголь, по-видимому, не сыграли никакой роли в борьбе Германии за аннексированные территории. Военная аннексия была главной заявленной целью наряду с объединением немецкого народа. В то же время Франция потеряла 1 миллион 447 тысяч гектаров, 1694 деревни и 1 миллион 597 тысяч жителей. Она также потеряла 20% своего горнодобывающего и сталелитейного потенциала. Торговый договор 1862 года не был продлен. Франция будет соблюдать положение Франкфуртского договора полностью до 1914 года. Франция также должна была выплатить полный платеж в размере 5 миллиардов франков с золотом. Данный договор поляризовал французскую политику по отношению к Германии на следующие 40 лет. Отвоевание Эльзас-Лотарингии стало навязчивой идеей, характеризующейся реваншизмом, который стал одним из самых мощных мотивов участия Франции в Первой мировой войне. В 1918 году президент США Вудро Вильсон затронул данную тему в качестве пункта 8 своей речи из 14 пунктов, выразив волю Соединенных Штатов в стремлении к возвращению региона Франции. Таким образом, Эльзас-Лотарингия вернулась к Франции по Версальскому договору 1919 года. Германия согласилась капитулировать в соответствии с условиями американского предложения.